Проводим эксперимент. Что будет с яйцом в микроволновке? Включаем. Ждем. Походу ничего не будет. Не та микроволновка, что ли? Не мощная нифига. Газу добавить. Подпорку зажжет. Колпа трещит. Да хрена знает. И нахуй отсюда. Стало кидаться. Решается стало. Походу просто сварится яйцо. Лопнуло. Я успела вырезать. Кто-то пукнул. Что за звуки, мать? Говорят, взрывается. Бля, взрывается. Взрывается.